День третий. Приехал уже на следующий день для продолжения стройки. Пока что вот так вот у меня получается. Сегодня я снова не один. Сегодня со мной и Леха. Помахаешь? Привет. Тоже телефончик. Тоже будет снимать весь процесс. Совместно. Вот так вот. Ну так что, все ресурсы, которые я сюда натаскал, по большей части уже сунуты куда-то в производство. В общем, все потратил. Некоторые, то, что здесь лежит, уже придумано приблизительно, куда что пойдут. В общем, сейчас мы будем таскать бревна. Будем ходить лутаться, собирать ресурсы, заниматься собирательством. В общем, кому как удобней, кому как интересней. Ну все, погнали. Вот эту балку я хочу под закреп. А он тут толстый так идет? Да я думаю, вообще примерно так. Все, что не приколочено, забираем. Все, что приколочено, отколачиваем, забираем. Я, кстати, как повес, наверное, должна уменьшиться.
давай. На меня. Встала? Да. Нет, что-то отходит, конечно. Там, наверное, короткая. Так, самую крайнюю в последнюю очередь. Понял? Каждый. Ну, понял. Хотя бы она ровно и не на излом. Пришлось, конечно, потрудиться. Вытаскивал вот здесь вот гвозди, исправить ошибку, что бревно ровное. И понесли потери. Вот так. Современный инструмент.
Старый добрый метод. Забивать топором. И там 200. Ох, какие хорошие зазоры. Смотри. Тут крутанем, попробуем. И Вот. он. А с той стороны подровнять просто. Подержи. Отстань.
все равно еще нужно. Ну, в общем, эта палка это просто фиксатор. Мы не профессионалы, себя таковыми не считаем и не хотим, чтобы кто-то думал, что мы якобы профессионалы, поэтому ошибок полно.
ужин. Гороховый суп с курицей. Курица вчера готовилась на углях. По поводу приготовления, это как бы не про нас. Типа там что-то снимать, как мы что-то готовим. Нет. Это не наш вариант. То, что по-быстрому есть вариант сделать, мы делаем. Удачи.
Мама. Произошел форс-мажор, пока отпиливали вот эту вот полежка, чтобы установить потом балку вдоль стены. Леха пропилил себе ногу. Слава богу, не сильно. Слава богу, была аптечка. Хорошо, что она пригодилась, но лучше Хорошо, такого... что она была, Да. но плохо, что пригодилась. Да, да, вот, правильно. Спасибо, Леша, поправил. Так, после того, как я рубанул себе ногу, пошел дождь. И, соответственно, резко собрались. Вот я буквально прям быстренько разогрели суп, который у нас уже был гороховый. Все, сижу в палатке, кушаю суп. Сейчас спать буду ложиться. Если дождик не будет прекращаться, то, соответственно, мы завтра, как только проснемся, встанем, поедем домой.